шум твоих ветров, высоких тополей, песчаных берегов. Любимый город мой, с тобой навеки я связала жизнь свою, надежду и судьбу. Любимый город мой, с тобой навеки я связала жизнь свою, надежду и судьбу. Любимый город мой, тебе я посвящу все песни и слова, заветную мечту. Любимый мой Бердянск, с тобой навеки я связала жизнь свою, надежду и судьбу. Любимый мой Бердянск, с тобой навеки я связала жизнь свою, надежду и мечту. Александра Пустякова, ваши аплодисменты. В городском саду играет духовой оркестр. Поет солистка фольклорного ансамбля «Светанок» Светлана Духанова. В саду играет духовой оркестр. На скамейке, где сидишь ты, нет свободных мест. От того, что пахнет липа и река блестит, мне от глаз твоих красивых взор не отвести. Прошел чуть не полмира я, с такой, как ты, не встретился, и думать не додумался, что встречу я тебя. Знай, такой, как ты, на свете нет наверняка, чтоб навеки покорило сердце моряка. По морям, по океанам мне легко пройти, но такой, как ты, желанной, видно, нет пути. Прошел чуть не полмира я, с такой, как ты, не встретился, и думать не додумался, что встречу я тебя. Утро, свет весенний, гасит звездочки в саду, но ничто не изменилось в городском саду. На скамейке, где сидишь ты, нет свободных мест. В городском саду играет духовой оркестр. Прошел чуть не полмира я, с такой, как ты, не встретился, и думать не додумался, что встречу я тебя. Прошел чуть не полмира я, с такой, как ты, не встретился, и думать не додумался, что встречу я тебя. Наш фестиваль продолжает участница вокального ансамбля «Мрия» Татьяна Уфимцева с интересной юмореской «Путивка и Готивка». Встречайте!
проводила в санаторії наша Клава Гната. Що ж ви думаєте, братці? Спорожніла хата. Видала йому путівку, слухайте, що далі. Відслюнявила готівку, це вже на вокзалі. І поїхав Гнат до Криму, південь України. Але це ще гірше Риму, бо шалені ціни. Пожаліла грошенят Клавочка лахудра, повернувся Гнат додому на 4-те утро. Ключ, звичайно, має свій, чоловік толковий. Бачив, в ліжку лежить змій, тільки трьохголовий. Справа Стас, ліворуч Гнат, всередині Клава. Гнат стоїть, очима блим, отака от справа. Більше, Клава, не гріши, давай більше грошей, щоб додому не спішив чоловік хороший. А щоб тебе поважав, відпустила в пішку. Він би цілував другу у чужому ліжку. Дорогие друзья, в нашем городе Бердянске насчитывается 13 микрорайонов, и каждый из них славится своими жителями, талантливыми коллективами, солистами, которые радуют нас своим творчеством и радуют гостей нашего города. И сейчас на нашу сцену я хочу пригласить самый активный творческий коллектив микрорайона Лиски, женский